Всем привет! В этом видео будет самая тихая механическая клавиатура для нашего подписчика в 100% сегменте. Это Mons Geek M5 с поддержкой QMK VIA. Сборка будет на АКФРе с заменой пружин, а вы на канале Домашний обзор. И мы начинаем. И снова на канале сборочка на Mons Geek M5. И не просто M5, а QMK версия. Это международная версия, которая в отличие от китайской версии поддерживает прошивку QMK и настраивается через VIA. Сравнить вы сможете уже с моей бывшей Mons Geek M5, которая есть на канале. Ссылочка сверху. И что я могу сказать про эту клавиатуру? Начнем с того, что пока я ее не распаковал, я подозреваю, что там все одно и то же. И на самом деле Mons Geek M5 это одна из самых лучших 100% баз, как минимум в сегменте до 20 тысяч рублей. Так как если даже брать QK100, это будет не 100%, а 98%. По упаковке никакой разницы между китайской версией и международной вы не увидите. Единственное отличие на данный момент для меня это то, что они вложили еще один слой изоляции. Или, возможно, данный бумажный материал на самоклеющейся основе нужен для чего-то другого. Но так как я буду собирать тихую Mons Geek M5, это мне не потребуется. В любом случае, Mons Geek M5 на данный момент стоит довольно бюджетно и конкурирует с базами от Skylung, которые стоят чуть-чуть дешевле, буквально на пару тысяч рублей. Но по качеству они даже рядом не стоят. Здесь вы получаете полностью алюминиевую базу, весом около 3 кг. Готовая клавиатура будет весить около 3,5 кг. И не верьте тем, кто говорит, что где-то алюминий лучше, чем Mons Geek. Да он везде одинаковый, используется алюминий 6063. Если брать российский аналог, это алюминий марки AD3. Покажите мне, кто делает из другого алюминия. Эту информацию либо скрывают, либо показывают. Показывают обычно, естественно, на дорогих клавиатурах, и ничего кроме 6063 вы там не увидите. А качество будет зависеть от механической обработки, от типа литья, от качества данного литья, и марка алюминия здесь совсем ни при чем. Теперь давайте перейдем к базе. База комплектуется коробочкой с аксессуарами и инструкцией на русском и китайском языке. Инструкция иллюстрированная и довольно понятная. Я думаю, вы успели заметить, что здесь нет стабилизаторов. Правильно, потому что в QMK версии вы получаете не Plate Mount стабилизаторы, а PCB Mount стабилизаторы. И в нашем случае это не очень хорошо, так как для тихой сборки нужны Plate Mount стабилизаторы. И начиная распаковывать коробочку с аксессуарами, мы видим дополнительные прокладки для Gasket Mount. Также лежат прокладки для Force Break Mod. Я всегда ставлю в пример Mons Geek, потому что они их кладут, и не нужно использовать лейкопластырь, малярную ленту и так далее. Причем они кладут их с запасом. Также в QMK версии лежат дополнительные винты для базы, если вы вдруг потеряете один, или он будет поврежден, как это было в Sugar 65. Также лежит шестигранник и винты для PCB Mount стабилизаторов. А PCB Mount стабилизаторы лежат в отдельном пакете. По отзывам качество у них неплохое. Я честно не проверял, так как сразу было принято решение заказать Plate Mount стабилизатора FLCMMK V3. Они зарекомендовали себя как одни из лучших. Лучше, конечно, только TX, но они и стоят дороже. Да и я сомневаюсь, что они прямо очень сильно отличаются по качеству, так как эти будут тоже очень тихие. И больше всего в комплекте Mons Geek мне нравится кабель. Он действительно очень крутой, долговечный, мягкий и так далее. Менять его однозначно смысла нет, потому что кабель они положили хороший, в отличие от многих производителей, которые на нем экономят. В целом это весь комплект данной базы. И для цены плюс-минус 10 тысяч, я думаю, это очень неплохо. Да и конкурентов в принципе на данный момент у нее нет. Во-первых, потому что нет 100% баз в продаже. Кроме мною названных Skylung и более дешевых. А дорогие уже начинаются от 50 тысяч рублей за базу. И давайте вскроем базу и посмотрим, что внутри. Я уверен, что от моей Mons Geek M5 она ничем не отличается. Хотя есть некоторые особенности у QMK версии, надо же их как-то различать. И я об этом вам сейчас расскажу. Для вскрытия базы можете взять комплектный шестигранник, либо взять свой шестигранник. Я буду пользоваться электрической отверткой. И вскрывать ее недолго. Всего лишь открутить 12 винтов, убрать их и поднять топ-маунт. И сразу можно увидеть, что обработка в принципе довольно достойная. Конечно, не без огрех, но и стоимость не 100 тысяч рублей. Есть небольшая смазка, видимо, когда нарезали резьбу, не протерли, но это тоже простительно за эту цену. Я не вижу никаких проблем взять спиртовую салфетку и протереть смазку. Тут хотя бы используются винты нормальной длины, которых хватает.
Резьба нарезана хорошо, поэтому претензий у меня к этому нет. А что такое доработка напильником, посмотрите в обзоре про Sugar 65. Там это очень хорошо показано. Далее нам нужно поднять плату с плейтом легким движением руки, шумка останется снизу. И осторожно отключаем разъем, не повредив кабель об вход свап-сокета. Это вполне реально. Теперь давайте посмотрим на плейт с платой. Плейт у нас поликарбонатный. На нем расположены гэскеты, или прокладки для гэскет-маунт строения, и для них предусмотрены пазы в корпусе, в верхней части и в нижней части. Что по плате? Ход свап-сокеты у нас от Keil, в принципе Monsgeek их и использует. Плата выполнена качественно, претензий к пайке у меня никаких нет, все идеально. Если кому-то интересно, какой микроконтроллер там используется, я сейчас покажу его поближе, и вы посмотрите. Здесь используется микроконтроллер HFD22001A. Он поддерживает QMK-VIA и частоту опросов 1000 Гц. Естественно, клавиатура только проводная. Беспроводные версии Monsgeek заканчиваются на W и не имеют поддержки QMK-VIA. Теперь давайте посмотрим на саму шумоизоляцию. Здесь всего 3 слоя, как я уже говорил ранее. Первый слой у нас прямо под платой с вырезами под вход свап-сокета, и он сделан из порона. Второй слой это очень-очень-очень тонкий поролон, который даже просвечивается. Смысл этого слоя здесь небольшой, на самом деле можно было бы его даже не ставить. Третий слой это пленка на клейкой основе для изоляции платы от корпуса, чтобы не возникло короткого замыкания, и очень хорошо, что они ее не приклеили с завода. А теперь мы подошли к отличительной особенности QMK версии от обычной китайской версии. Да-да, это боковые вставки. На китайской версии они больше латунного или бронзового цвета, а на международной QMK версии они не крашеные, либо серебристого цвета, но так как это алюминий, он сам по себе серебристый, а сам корпус у нас анодированный. Теперь надо подготовиться к установке шумоизоляции. Я беру спиртовую салфетку и протираю корпус по периметру, чтобы убрать загрязнения и возможные остатки масла. Шумоизоляцию я буду использовать автомобильную, так как нам нужна тихая клавиатура, а с родной шумоизоляцией этого сделать не получится. Автомобильная шумоизоляция довольно плотная и толстая, места в корпусе мало. Поэтому все свободное пространство мы займем ей, с целью уменьшить свободный объем корпуса, а не пытаться погасить те шумы, которые будут возникать, так как поролоном такой толщины это будет сделать просто нереально. Поэтому есть смысл уменьшить свободное пространство. И теперь мы переходим к разбору платы с плейтом. Разбирается все довольно легко. Плата крепится к плейту всего лишь 3 винтами. Главное их найти, потому что на черном их не особо хорошо видно. 2 из них находятся в середине, а 1 находится на данный момент уже справа. Для того, чтобы их открутить, нужна крестовая отвертка. И после того, как вы их открутили, плейт снимается очень легко. Как я уже говорил, плейт здесь поликарбонатный и имеет хороший флекс, но флекс будет заблокирован в угоду тишине. Также под плейтом имеем 2 слоя шумоизоляции, и их вполне хватит, чтобы ничего не докупать, кроме прокладок для Band-Aid мода. С фронтальной стороны плата тоже довольно хорошая, на ней есть дата производства, что это M5 QMK и маркировка чипа HFD. И теперь перейдем к Band-Aid моду, чтобы не стучали стабилизаторы о плату. Это довольно распространенное явление, когда стабилизатор начинает стучать о плату. Для этого покупаются такие прокладки. Я их беру на Алиэкспрессе, потому что здесь наличие их банально не нахожу. Самое главное перед наклеением данных прокладок обезжирить посадочные места, чтобы адгезия была хорошей, и не наклеить их вверх ногами. Маленькое отверстие к маленькому пазу, большое отверстие к большому пазу. Данные прокладки применяются также при установке PCB-маунт стабилизаторов. Правда, если вы собираете тихую клавиатуру, они даже с PCB-маунт стабилизаторами вам не помогут, будут стучать. Поэтому тихая клавиатура Plate Mount, все остальное PCB-маунт. А мы переходим к Plate Mount стабилизаторам FL7MK V3. Поставляются в коробке, внутри лежит комплект под Full Size, и мы переходим к Holy Mode стабилизаторов. Я считаю, что его нужно делать обязательно для любых стабилизаторов. Кто-то считает нет, но для тихой клавиатуры обязательно сделайте его, чтобы не получить громкий пробел как минимум. И как видите, я уже нарезал кусочки пластыря под стем, и сейчас я растягиваю пластырь так, как он у меня эластичный. Вы можете взять обычный пластырь, и он не будет тянуться, поэтому придется резать кусочки очень точно. Далее мы устанавливаем кусочек пинцетом осторожно в стем. Стем должен быть либо обезжиренным, либо, как у меня, новым без смазки. Тогда адгезия будет отличной, и данный кусочек никуда у вас не потеряется и не вылетит. Затем протягиваем кусочек лейкопластыря с обратной стороны пинцетом, чтобы он вышел через стем. После этого, если вы протянули слишком много, с другой стороны оттягиваем чуть-чуть назад.
и приклеиваем его пинцетом с другой стороны, осторожно прожимая, чтобы он хорошо приклеился. Примерно как я это сейчас делаю на видео. Работа очень кропотливая, так как должно быть все сделано точно. В противном случае Holy Mod либо будет неэффективным, либо кусочек, который был плохо приклеен, просто сместится при установке скобы в стем. И Holy Mod не будет работать. После того, как вы пинцетом осторожно проклеили все с двух сторон, убедились, что все сидит крепко, отрезаем лишнее и получившийся хвостик закрепляем внутри стема. Для этого там есть специальный паз. Все делается пинцетом, никакой сложности в этом нет. Главное все сделать точно и аккуратно, и не нервничать, когда у вас что-то не будет получаться. А если вы этим будете заниматься первый раз, то с первого раза обычно мало у кого получается. И приходится переделать, чтобы достичь приемлемого результата. И пока я делаю Holy Mod, хочу немного поговорить о пластыре. Используйте только тонкий лейкопластырь, не используйте никаких толстых материалов в Holy Mod, иначе они вам просто могут заблокировать стабилизатора. А теперь мы переходим к смазке хаузингов стабилизаторов. Для смазки хаузингов и стемов я буду использовать Crystalloop MCG111. Также можно использовать Crytex 205 G0, он просто будет чуть-чуть пожиже, чем тот же MCG111. Взяли немного смазки на кисточку, берем хаузинг и смазываем его изнутри по периметру, проходя каждый миллиметр, но не оставляя слишком много смазки, иначе будет оверлюп и эту смазку выдавит на плату. И таким образом смазываем все хаузинги стабилизаторов. И после этого переходим к смазке стемов. И конечно удобнее всего это делать держателем для стемов. Берем стем, устанавливаем его в держатель и смазываем той же самой смазкой, что смазывали хаузинги. Берем также немного смазки на кисточку и по периметру проходимся по всему стему, опять же не оставляя слишком много смазки. Слой должен быть тонкий, но заметный, чтобы было видно, что смазка есть, но при этом не должно быть кусков смазки ни на стеме, ни на хаузинге. В контексте тефлоновой смазки этого вполне достаточно. После этого берем хаузинг и устанавливаем туда стем. И данную конструкцию откладываем. Аналогичным образом смазываем все стемы и устанавливаем их в хаузинге. После этого мы переходим к смазке скоб. Смазывать я буду смазкой XHT BDZ от Crytex. Это довольно густая смазка, которую я использую только для хороших стабилизаторов. И в нашем случае у нас хорошие стабилизаторы. Наносится она за счет своей консистенции довольно тяжело. Главное с ней не переборщить. И в одно и то же время не нанести слишком тонкий слой. Нужен средний слой, который будет покрывать металл, но в результате нам нужно получить мягкий ход, а не заблокированный стабилизатор. И обратите внимание, что я смазываю не только рабочую часть скобы, но и чуть-чуть захожу на саму скобу, так как это посадочное место в хаузинг, и там возникает трение между пластиком и металлом. После того, как мы смазали скобу, ее нужно установить в хаузинге и стемы, то есть собрать стабилизатор. Поэтому начинаем собирать наши стабилизаторы. Берем первый хаузинг со стемом и начинаем устанавливать скобу под углом, защелкивая ее в хаузинге. Далее берем второй хаузинг со стемом и аналогичным образом устанавливаем скобу и защелкиваем ее в хаузинге. В стем скоба может заходить немного тяжеловато, поэтому нужно будет приложить усилия. У нас же там все-таки Holy Mod. И после сборки обязательно проверяйте, как работает стабилизатор хотя бы на весу. А я смажу оставшиеся скобы, соберу все стабилизаторы и будем устанавливать их на плейт. И кстати, вместо Crytex XHT BDZ можно использовать Permatex 81150. А я уже собрал все стабилизаторы и нужно установить их на плейт. Вопрос, устанавливать сразу или проверить? Конечно же проверить. Возможно, там тоже понадобится Band-Aid мод из-за того, что стабилизаторы будут люфтить. Как правило, люфт наблюдается в районе хаузинга с одной стороны. Поэтому устанавливаем стабилизатор на плейт и, осторожно покачивая его, смотрим, есть ли у нас люфт. В данном случае люфт есть, и я это знал, так как я уже собирал Mons Geek M5. Возможно, на каких стабилизаторах его не будет, но на FLC MK-V3 он есть. Поэтому нарезаем лейкопластырь, либо берем готовые стикеры и приклеиваем их на плейт в то место, где был обнаружен люфт. Конечно, я думаю, не нужно объяснять, что плейт перед этим надо протереть спиртом или как-нибудь обезжирить. И после того, как вы наклеили стикеры либо лейкопластырь, устанавливаем стабилизатор и проверяем, остался ли люфт. Если люфт остался, то можно сделать двухслойный Band-Aid мод, но главное не переборщить, так как слишком толстый Band-Aid мод нарушит работу стабилизаторов. А сейчас я закончу делать Band-Aid мод, устанавливать стабилизатор и будем собирать плейт с платой. Сборка проводится в обратной последовательности и ничего сложного из себя не представляет. Главное не перетянуть винты. И после этого можно делать тейп-мод, который я буду делать изолентой терминатор. Мне с ней больше нравится звук, скажем так. И изолентой делать тейп-мод все-таки правильнее, чем малярным скотчем, так как здесь клеевой слой не застывает.
И нет такого понятия время застывания клеевого слоя, в отличие от того же малярного скотча. И, по-моему, тейп-мод изоленты дает более глухой звук. И также изолента не поддерживает горение, в отличие от того же малярного скотча. Делать его несложно, просто наклеиваем изоленту по всему периметру задней части платы. Можно с небольшим нахлестом, врезая отверстие под разъемы. И таким образом вы спокойно сделаете тейп-мод. А перед сборкой нужно сделать Force Break мод. Делать мы его будем комплектными стикерами. Перед этим обязательно обезжирьте поверхность. Я делаю это спиртовой салфеткой. И можно будет наклеить стикеры прямо на отверстие для винтов. Стикеры с отверстием, поэтому винты пройдут насквозь без всяких проблем. Осторожно наклейте стикер и не забудьте удалить пинцетом сверху пленку. На нем есть защитная пленка, да, это так, ее сразу и не заметить. Я ее заметил еще на своей М5, когда случайно задел ногтем. А теперь давайте, зачем нам нужен этот Force Break мод? Можно обойтись и без него, но, к сожалению, не получится. Корпус у нас алюминиевый и бюджетный. Если к обработке у меня вопросов не возникает, то вопросы возникнут на этапе сочленения двух половин данного корпуса. Насколько точно они обработаны? Какой будет зазор после того, как мы прикрутим верхнюю часть к нижней части? И этого зазора будет достаточно, чтобы корпус звенел. Поэтому делается Force Break мод, а именно физический разрыв двух половин корпуса. Таким образом, вибрации, создаваемые в одной половине корпуса, не передаются на вторую и не образуют звон, или по-другому пинг. Я думаю, это слово слышало большинство, но судя по вопросам в комментариях, не все понимали, что это такое. Force Break мод можно также сделать малярной лентой, изолентой или любыми другими материалами, которыми будут фактически являться прокладками между двумя половинами корпуса. И важно понимать, что сначала делается Force Break мод около отверстий под винты, а потом уже, если не помогло, то дальше. И теперь все готово для того, чтобы собрать базу. Поэтому берем нашу доработанную плату со стабилизаторами, устанавливаем в корпус, предварительно подключив шлейф, и прикручиваем топ-маунт. База собрана, и мы переходим к смазке свитчей. Так как у нас тихая клавиатура, я взял Akka Fairy Silent. Одни из самых тихих линейных свитчей с силой нажатия 50 грамм, но подписчику нужно было что-то потяжелее, поэтому купили отдельно пружины на 62 грамма. И параллельно со смазкой свитчей я сделаю свап пружин. Свитчи упакованы в ложементы, что довольно удобно, по 45 штук в одной коробке. Имеют крепление двух хаузингов типа черри, поэтому будем использовать открывашку с 4 штрихами. А сейчас я наберу 20 свитчей под данную смазочную станцию. И прежде чем мы начнем вскрывать свитчи, давайте смажем пружины. Смазывать мы будем методом бэклюбинг. Берем большой zip-пакет под все 130-120, сколько там есть пружин, высыпаем все и заливаем маслом Krytex 105G0. И если для 20-30 пружин нужно всего лишь пару-тройку капель масла, то на сотню лучше масла не жалеть, потому что пружин много, их надо очень тщательно перемешать, и чтобы они все смазались. На эти пружины я вылил масло прямо от всей души. После того, как мы вылили масло на пружину, нужно закрыть zip-пакет и долго-долго-долго-долго-долго перемешивать пружины, пока они все не смажутся. Это занимает порядка 2-3 минут, и можно потом помешать их еще. Они, конечно, запутаются, и придется их распутывать либо руками, либо пинцетом. Это, конечно, не очень удобно, но экономит очень много времени. Теперь давайте откроем один свитч. Открывается он легко. Устанавливаем креплениями в штырьки открывашки, нажимаем на стем, и все, свитч открыт. Крепления здесь качественные, поэтому вы их не сломаете. А вот фишка Silent свитчей. Это силиконовая прокладка в стеме. Прямо по бокам на направляющих есть силиконовые прокладки, которые гасят удары. Они создают нам тишину. Пружины мы откладываем в коробку, потому что они нам не нужны, будем устанавливать другие. И в самом хаузинге есть немного смазки, которая, к сожалению, не работает так, как нужно. Так как смазанный свитч в любом случае будет тише, чем не смазанный, даже с заводской смазкой. Тем временем я открыл все свитчи, и давайте приступим к их смазке. Смазывать стемы и хаузинги я буду смазкой MCG111, которую мы использовали для смазки хаузингов стабилизаторов и стемов стабилизаторов. Принцип такой же. Берем немного смазки на кисточку, начинаем с направляющих хаузинга и параллельно двигаемся по всему периметру хаузинга. Много смазки не наносим, не оставляем кусков смазки в свитче, так как в отличие от стабилизатора свитч будет хлюпать. И ни в коем случае не думайте смазывать контакты, иначе у вас просто не будет работать свитч. И если вам вдруг показалось, что смазки мало, возьмите и нанесите еще. Смазку всегда можно удалить, так же как и дополнительно смазать свитч. Для видео я соберу и смажу 5 свитчей, а остальные смажу потом, чтобы не тратить ваше время, так как смазка одной станции занимает примерно около 1 часа.
После того, как мы смазали хаузинги, приступаем к смазке стемов. Берем держатель для стемов, устанавливаем туда стем, берем немного смазки на кисточку и начинаем смазывать стем с направляющих. Да-да, именно с силиконовых направляющих, а после уже проходимся по всему периметру. Опять же, много смазки не оставляем, чтобы свич потом не хлюпал. Но и смотрим, чтобы все было смазано. И чтобы точно увидеть, есть ли у вас там смазка или нет, много ее или мало, лучше делать это под каким-нибудь хорошим светом. Хотя, в принципе, яркой светодиодной лампы, направленной на стем или на рабочее место, будет достаточно. Итак, стем смазан. Что с ним делать? Лучше установить его в свич. Поэтому достаем пружины, устанавливаем их в смазанные хаузинги и уже на пружины ставим стемы. Так как у меня 5 смазанных хаузингов, я достаю 5 пружин, устанавливаю их в свои посадочные места и на них я уже буду ставить стемы. И это очень удобно, поэтому сначала смажьте хаузинги, потом уже установите пружины, а потом уже начинайте смазывать стемы. Так вы сэкономите время. И сборка будет в принципе логичной. Теперь я смажу оставшиеся стемы и мы будем собирать свечи. А теперь вы можете просто установить топ-хаусинг, либо немного смазать направляющий, а после этого уже установить его. Я предпочитаю смазывать направляющие, особенно в тихих свитчах. Сборка свитчей из себя ничего сложного не представляет. Мы устанавливаем топ-хаузинг на стем. После этого берем и защелкиваем топ-хаузинг с ботtom-хаузингом, нажимая на стем. Стем попадает в направляющий и свитч собирается. После сборки свитча обязательно проверьте его на предмет хлюпальни либо другого брака. А я сейчас смажу остальные свитчи и мы перенесемся уже к их установке. И это один из заключительных этапов сборки клавиатуры, где очень важно не погнуть ножки свитчей, особенно когда у вас их ограниченное количество и нет никакого запаса. Поэтому предварительно покачивайте свитч в сокете, чтобы понимать, зайдет он у вас туда или нет. Не прикладывайте чрезмерные усилия, так как свитч должен заходить относительно легко. И после установки свитчей можно переходить к установке кейкапов. Подписчик хотел кейкапы с кириллицей, у которых буквы будут подсвечиваться. И это очень тяжелый кейс. Это очень сложно найти. Поэтому мы взяли матовый кейкап, которые подсвечиваются полностью, но не слепят, и на которые нанесена кириллица. Так как если взять дорогие кейкапы, то появляются две проблемы. Первое, очень тяжело найти кейкапы с кириллицей, но еще тяжелее найти кейкапы с подсвечивающимися буквами. Поэтому данный вариант был одним из самых оптимальных. Он отвечал всем требованиям подписчика, стоил адекватных денег и был в принципе хорошего качества. А теперь давайте проверим, как работает подсветка с этими кейкапами. Они в принципе на видео ярче, чем в жизни, потому что при выключенном свете камера телефона как-то так передает свет, как будто кейкапы вас сейчас ослепят. На самом деле на низкой яркости я их еле-еле видел, ну а на высокой яркости клавиатура действительно сможет заменить ночник, причем это довольно серьезно, посмотрите сами. И давайте посмотрим, как работает VIA на данной клавиатуре. Подключиться очень легко. Выбираем клавиатуру, нажимаем подключение, и она моментально подключается. Скажу больше, я даже не скачивал файл дизайна, который нужно было скачать. Она появилась автоматически как M5 и подключилась, что самое интересное. Это первая клавиатура, которая моментально подключилась к VIA без скачивания файла дизайна. По параметрам здесь все стандартно. Можно назначить любые клавиши на любые клавиши, использовать 6 слоев, нулевой, первый, второй, третий, четвертый и пятый, записывать макросы, сохранять, восстанавливать настройки и, самое главное, управлять подсветкой, потому что все любят подсветку. И здесь мы можем регулировать яркость, выбирать эффекты, настраивать скорость эффектов и выбирать цвет. Самое интересное, что яркость регулируется с очень маленьким шагом, так что можно сделать подсветку едва-едва видимой, и это очень удобно. А если регулировать подсветку с клавиатуры, то шаг будет куда больше. И самое главное, что здесь есть, это Solid Color, режим монотонной подсветки, которого не хватало на той же Рейне, его банально не было. На GMK 8187, по-моему, тоже этого режима нет, его просто не добавили в прошивку, здесь он есть. Поэтому если не любите всякие эффекты, выбирайте просто монотонную подсветку, например, я люблю монотонную подсветку и постоянно пользуюсь ей, мне нравится один конкретный цвет без всяких вот радужных переливаний и так далее. Поэтому наслаждайтесь монотонной подсветкой, здесь это возможно. И, конечно, нужно обязательно проверить, все ли у нас работает после сборки. Это обязательный пункт после каждой сборки, так как что-то может пойти не так у всех. И давайте немного расскажу про значение третьего светодиода. Про первые два все знают, это Numlock и Caps Lock. Но вот по третьему постоянно возникают вопросы, почему он не работает при скролл-локе. А все потому, что это WinLock. Да, здесь на скролл-лок нет светодиода, но зато есть светодиод на WinLock. FN плюс клавиша Windows активирует WinLock. И давайте подведем итоги.
Что я могу сказать про Mons Geek M5? На данный момент это единственная стопроцентная база для кастомной клавиатуры, которую реально купить, стоит недорого и довольно качественная, потому что выбор баз для кастомной клавиатуры в стопроцентном сегменте очень сильно ограничен. Это либо очень дешево и плохо, либо очень дорого и хорошо. Например, как вам 100 тысяч рублей за кастомную стопроцентную клавиатуру? Мне кажется, дороговато, я думаю, вам тоже. Или взять дешевую пластиковую базу за 3-5 тысяч рублей, а потом жалеть, что не взял нормальную алюминиевую. И данная база от Mons Geek является компромиссом между очень дешевыми базами и очень дорогими базами. И стоит она не в 20 раз дороже дешевых, а всего лишь в 2. За эти деньги мы получаем хорошую алюминиевую базу из алюминия 6063, хороший комплект, качественную плату, строение Gasket Mount. Еще на сайте Mons Geek можно скачать DVG-шки для плейтов, и можете вытащить себе плейт хоть из золота. Конечно, возможно, у Mons Geek со временем появятся конкуренты, но уже второй год их не видно, потому что никому не интересен стопроцентный сегмент кастомных клавиатур. Всем интересен 65% сегмент, 70% сегмент, 75%, 80% сейчас стало популярным, пока до 100 еще не дошли. Но я надеюсь, это свершится, и мы увидим больше кастомных качественных баз в стопроцентном сегменте. А пока у нас есть Mons Geek M5. Я сам собирал себе кастом на Mons Geek M5 из-за того, что нет просто альтернативы. И честно говоря, я не пожалел, но сейчас хочу перейти на что-нибудь поменьше. Например, 70 плюс 5%. И эта сборка тоже будет на канале. А что касается данной Mons Geek M5, я очень рад, что подписчик доволен. Доволен тем, что она тихая, удобная и тяжелая, потому что данная клавиатура весит 3,5 килограмма. И на этой ноте я с вами прощаюсь. Делайте правильный выбор, оставайтесь слушать тайпинг, подписывайтесь на канал. С вами был Домашний обзор. Пока.